Привет. Плавает. Пеппа плавает. Тебе все рыбки отдала или тебе еще принести рыбок? Да. Сейчас принесу. Мы уже переехали. Теперь все вместе живем. С рыбкой раз. На, сыночка. Оп-оп-оп-оп. Много рыбок. Много рыбок. Что ты, псишок? Опять всех поразгонял, а? Че ты истеришь? Глянь, маленькие боятся тебя. Тебе не стыдно? Ай-яй-яй. А еще у нас тут маленькие и большие такие кролики, да? Пупсики. А вот еще. Где-то еще говорили, маленькие есть. Тут самый здоровый. Он спит, вот он. Свалился. Коля говорил, где-то еще маленькие есть. Но я... А вот они, малыши. Сколько вас много. Котики. Вы котики. Вы котики. Ку-ку. Что? Пойдем в магаз. Я хочу папу, я хочу танец. С папой останешься? Тут Да. побудешь? Хорошо. Бассейн что-то поставил? Мы не подстилали. Только надо просто выбрать, где тут, наверное, где-нибудь подальше от подстилки. Или вот тут, возле домика. Возле домика вот тут поставим. Это подстилка. Мама, Там сумка у него. Давай, ремонтируй домик. Все? Нормально так? Так сиди в домике, а то домик улетит. сейчас. А какой ему сок? Яблочный? Говорит. Чему что ли? Разродился. На сегодня дождик обещают. Штормит, да, Мишань? Пойдем погуляем. На море посмотрим. Ой, дождик идет. Кап-кап. Кап-кап там. Чайки летают. Ой, Мишань. Смотри. Ой, волнуется. Раз. Кто там? Дождик идет. Да, Идем быстрее. Дом. Ты ж не иди. Леша не оделся, да. Леши нету, да. Я тебе шапочку одену, хорошо? Мама, шапочка есть, я тебе сейчас одену, и не будет дождика. А у нас там навес, не переживай, сынок. Ты купил Лего? Да, Лего. Лего и Киндер. Да, я купила. Какую ручку? Эту? Да.
Давай, стой, подожди. Подождать надо. Бери руки. Блин. Ну, Ура! не так? Ты пойдешь бегать? Конечно, ты хочешь попробовать? Тихо. Тихо, зайчик.